Так, всем доброго времени суток. Может быть, кто-нибудь подскажет, как на Renault Logan, вот это фаза 1, ну, короче, 2009 года, бороться со скрипом ограничителей дверей. Я уже чем только не мазал. То есть, может быть, надо разобрать, может быть, их надо заменить или от чего-то поставить. Происходит открывание дверей всех вот так. Вот как с этим бороться? Может, кто-нибудь подскажет.